Нотабене, стихотворение от меня, которым я хотела предварить. Мне ни к чему одические рати и прелесть элегических затей. По мне в стихах все быть должно не кстати, не так, как у людей. Когда б вы знали, из какого ссора растут стихи, не ведая стыда, как желтый одуванчик у забора, как лопухи и лебеда, сердитый окрик, дегтя запах свежий, таинственная плесень на стене. И стих уже звучит, задорен, нежен, на радость вам и мне.